Это АК-3087. Цена ее $70, и она... Привет, мой дорогой друг. Недавно мне подарили клавиатуру АК-3087. Попользовавшись ей некоторое время, я могу рассказать тебе как о ее плюсах, так и о ее минусах. Поэтому усаживайся поудобнее и добро пожаловать на самый честный и непроплаченный обзор АК-3087. Начнем по традиции с комплекта поставки. В комплекте у нее пластиковый кожух, провод, дополнительные желтые кейкапы, инструкция и проволочный пуллер. Провод здесь съемный и Type-C, что безусловно является плюсом. Однако провод тут черного цвета, что не сочетается с цветом самой клавиатуры. Но это мелочь, ведь провод можно спокойно заменить и купить что-то типа такого. К слову, кабель тут можно уложить и вывести его либо справа, либо же слева. Как вы могли заметить, тут 80% форм-фактор или же TKL. Кому как, а лично мне так гораздо удобнее. Клавиатура занимает меньше места, да и выглядит она так просто великолепно. На первый взгляд может показаться, что клавиатура сделана из металла, однако это не так. Собрана она полностью из пластика, но справедливости ради из хорошего пластика. И возникает такое ощущение какой-то премиальности, что ли. Кейкапа у нее из ПБТ пластика, и латиница нанесена методом сублимации. Не буду вдаваться в подробности, скажу лишь то, что латиница со временем не стерется. Что нельзя сказать про кириллицу. Она тут нанесена обычной краской, которая у меня уже начала стираться. Хотя клавиатурой я пользуюсь всего пару недель. У АК-3087 есть ножки, позволяющие регулировать угол наклона. Мне лично удобно со стоковым углом, но кому надо, может ее как бы приподнять. Естественно, клавиатура не без минусов. У нее отсутствует hot swap, нет подсветки, хотя можно припаять светодиоды, но только белые. И неудобное расположение индикаторов. Вот скажите мне, включен ли сейчас капслок? Не знаете? Вот и я не знаю, потому что чтобы это узнать, нужно наклониться вот так. И это максимально неудобно. Почему нельзя было это реализовать как на той же яблочной клавиатуре, где при включении капслока он светился зеленым цветом? Мне непонятно. На этом все. Клавиатура я в большей части доволен и за $70 считаю ее хорошим вариантом. Брал я ее на свечах Akka Lavender Purple. Тактильные свечи с силой нажатия в районе 35-40 грамм. Ну а тебя я благодарю за просмотр, тыкни на лайк и подписку, желаю удачи и пока.